Приветствую всех! Сегодня мы с вами ныряем, так сказать, в самое сердце яхты, в ее жилые помещения. Но прежде чем начнем, хочу напомнить, еще больше крутых штук и полезностей из мира яхтинга в нашем телеграм-канале. Ссылочка, как обычно, ждет в описании. Ну что ж, давайте к делу. Создание интерьера. С чего все начинается? А начинается все с главного, фундаментального выбора. Из чего, собственно, все это делать? Современный технологичный стеклопластик или старое доброе вечное дерево? И вот тут, смотрите, два совершенно разных мира. С одной стороны, стеклопластик. Это, скажем так, путь индустриальный. Идеально для серийного производства, когда нужно штамповать детали быстро и недорого. А с другой — дерево. Да, тут нужны золотые руки, настоящее мастерство, но взамен мы получаем тот самый, знаете, неповторимый морской уют. Идеальный вариант для кастомных проектов или когда строишь лодку для себя своими руками. И вот эта мысль, по-моему, ключевая. Если лодка строится, что называется, в гараже, для себя, то дерево — это, пожалуй, единственный реальный вариант. Почему? Да потому что оно, в отличие от пластика, многое прощает новичку и позволяет создать что-то действительно стоящее без доступа к заводскому оборудованию. Хорошо, с главным материалом разобрались. Идем дальше, как бы вглубь. Следующий слой — это внутренняя зашивка. Можно сказать, это такая кожа интерьера. Она и для красоты, и для защиты. Давайте-ка посмотрим на этот сэндвич в разрезе. Снаружи сам корпус. Дальше суперважный слой тепло- и шумоизоляции. Без него никуда. Это наш комфорт. И уже на него, как финишное покрытие, крепится панель зашивки. Получается вот такой многослойный пирог, и каждый слой в нем играет свою незаменимую роль. Так какой же должна быть эта зашивка? О, тут целый список требований, и они очень строгие. Мало того, что она должна быть красивой, ей предстоит выдерживать соленый морской воздух, порой тропическую жару и влажность, при этом не впитывать никакие запахи и, самое главное, не давать ни единого шанса плесени и грибку. Если материал на это не способен, он просто не выживет, все пойдет прахом очень быстро. И вот тут мы подходим к главному, самому коварному врагу любого интерьера на лодке. Он невидим, он появляется будто из ниоткуда, и он способен погубить даже самую дорогую и качественную отделку. И имя этому врагу — конденсат. Так откуда он берется, этот конденсат, и почему он так чертовски опасен? Поверьте, ответ на этот вопрос — это ключ к долгой и счастливой жизни всей лодки. А все дело в банальной физике. Ничего сложного. Теплый влажный воздух у нас в каюте, он соприкасается с холодным бортом, который охлаждается забортной водой. Что происходит? Правильно. Влага тут же оседает на нем в виде капелек. И вот эти капли — это настоящая беда. Они стекают вниз, в самые потаенные уголки, и там начинается тихий ужас. Гниет дерево, разрастается плесень. Это такой медленный, но очень уверенный убийца интерьера. Но, к счастью, решение есть, и оно, по сути, двойное. Первое и главное — это хорошая вентиляция. Она просто обязана постоянно выгонять влажный воздух наружу, не давая ему оседать где попало. А второе — это продуманный дренаж, то есть система, которая соберет те капли, что все-таки образовались, и выведет их за борт, быстро, пока они не натворили дел. Итак, с главной проблемой разобрались, теперь давайте посмотрим на умные решения в деталях. Но буквально на секундочку прервемся. Если то, что мы здесь обсуждаем, кажется полезным и интересным, пожалуйста, не поленитесь подписаться, поставить лайк и что-нибудь написать в комментариях. Для нас это огромная помощь и стимул делать новые разборы. Двигаемся дальше. И теперь о самом, пожалуй, функциональном, о системах хранения. Рундуки, шкафчики, на лодке это не просто мебель, это настоящие инженерные сооружения. Они должны быть не только прочными, но и, что критически важно, абсолютно сухими внутри. Решение простое до гениальности. Видите этот приподнятый бортик, фланец по краю люка? Это же элементарный, но суперэффективный барьер. Любая вода, которая гуляет по палубе, просто физически не может попасть внутрь. Вот вам и секрет сухих вещей. Но и это еще не все. Обратите внимание на саму крышку. Она ведь не просто лежит сверху. Она должна прилегать очень плотно, герметично, часто через специальный уплотнитель. Хорошо сделанная крышка — это стопроцентная гарантия, что ваши вещи останутся сухими даже тогда, когда за бортом бушует шторм. А вот еще одна важная штука — ледник. Ну, по-простому, яхтенный холодильник. В чем его фишка? Конечно, в толстенной теплоизоляции. Обычно это пенополистирол. И что мы видим снова? Ту же самую логику борьбы с водой. У ледника обязательно должен быть свой водосток, чтобы талая вода от льда уходила, а не превращала все в болото. Так, с крупными вещами вроде все понятно.
А теперь давайте, что называется, приблизим картинку и посмотрим на мелочи, на то, что все это скрепляет, на крепеж. Поверьте, в строительстве лодок именно эти маленькие незаметные детальки решают все. От них зависит общая надежность. Все эти крючочки, скобы, проушины — кажется, ерунда, правда? А теперь представьте себе хорошую качку. Именно эти ерундовины держат на месте все, от навигационного оборудования до вашей кружки с чаем. От их прочности напрямую зависит и безопасность, и просто элементарный порядок на борту. И вот просто конкретный пример, чтобы было понятно. Один единственный саморез. Но вкрученный не в тоненькую фанерку, а в мощный деревянный брус. Такая простая вещь способна выдерживать колоссальные нагрузки. Вот это и есть настоящая инженерная культура. Она вся в таких вот деталях. И отсюда главный вывод. Важен не только сам винтик или болтик, а то, куда он вкручен. Это просто фундаментальный закон. Крепеж должен сидеть в чем-то прочном, в основе, которая сможет принять на себя и распределить всю нагрузку. Иначе грош ему цена. Так что же получается в итоге? А то, что интерьер яхты — это не просто красивая картинка и мебель. Нет, это единая сложная система. Здесь все связано. Выбор дерева или пластика влияет на то, как мы будем бороться с конденсатом. А прочность последнего крючка напрямую связана с нашей безопасностью. Все от корпуса до самого мелкого винтика работает как единый организм. Ну что ж, на сегодня, пожалуй, все. Наш разбор подходит к концу. Но мне вот интересно, а какую часть яхты хотелось бы послушать в следующий раз? Может, про мачты и паруса поговорим? Или про рулевое устройство? Кидайте свои идеи в комментарии. Будет очень интересно почитать. И, конечно, не забывайте заглядывать в наш телеграм-канал. Там всегда можно найти свежую порцию яхтенных секретов и знаний. Ссылка, как и обещал, в описании. Огромное спасибо за внимание и до скорой встречи.